Как слышно? Тамара, слышу вас нормально. Связной подойдет через 10 минут. Приняла. Ух ты, прикольно. Надо написать объявление. Найдены ключи. Звонить не надо, все равно не отдам. Он на подходе. У него в руках будут от машины и брелок в виде черепа какой-то он странный тамара он должен подать условный жест почесать бровь можно с тобой позабавиться? Меня зовут Виталик, а теперь... Тамара, с этой секунды вы полностью переходите под мое командование и будете делать все, что я вам скажу. Да, я согласен. Люблю, когда телочки командуют. Пойдемте, я выдам вам одежду и спецприспособления. Во! Яку познакомилися вже в геролівій ігрі. Це мене сьогодні везе. Я не зрозумів, що це сяде тут буде. В ті робля я не зі Віталій, вам в центрі об'яснили, куди і зачем ви направляєтесь. Вы сегодня утром были в центре? Ну, Был я в центре, гулял по парку, но мне там никто ничего не сказал. Вы нужны нам, чтобы нейтрализовать главу преступного синдиката. Ой -ой. Так, если я ее какой-то нейтрализую, то это... Тамара, например. Виталий, вы нужны нам. Вы лучший игрок в мире. Вообще, ну, это, конечно, правда. Я когда играю с солдатиком, я даже про телочек забываю. Вы должны будете вызвать на игру некого барона и обыграть его в покер. Вот здесь миллион долларов, документы и оружие. А хлеб есть? Меня просто мама попросила купить хлеб, а я забыл. Опять шутить, Виталий. Ровно в 6 часов вы должны быть под отелем «Националь». Для того, чтобы вас заметили, вам придется поссорить деньгами. Если вы сможете выиграть у барона 10 миллионов, тогда его убьют те, кому он должен. Нормально. А Подождите. А если я проиграю, меня что, убьют те, кому барон должен делать? Опять шутите, Виталий. И вот на всякий случай. Эта таблетка, если ее добавить в бокал, то человек будет делать все, что вы захотите. Дайте стук стук. Я сподіваюся, що ви не на чудите действуйте. <ріху> Ой, Евгеньевна. до речі, я не розказував. У мене був один мужчинка такий інтересний. Я назвав його Джеймс Бонд. И радовалась, что он молодой, сексуальный и с пистолетом. Ой, ну видела бы ты тот пистолет, но ну, там не было чему радоваться. Максимум 0, 0, 7. Вот это все отдали мне жене. Віталік, а ти знаєш, що такі речі просто так не дають? Чи це просте то? Я маю е, виграти у барона 10 мільйонів. Та-да, його вб'ють. Так, а як, якщо він виграє у тебе? Так, ти горшочок включай, думай, що кажеш. Ладно, все, мені пора. Вечорок на мене не накривайте. Тому що, якщо я проіграю, мене переправлять в Нікарагуа. Віталік, яка Нікарагуа? чтобы сразу после секретной операции пришел домой. Правильно, Мариночка? А -а -а. Да, слушай, хочешь сказать, это полностью секретная информация, никому рассказывать нельзя, ясно? Да. Тогда зачем ты все это рассказал нам? Потому что я считаю, что родители должны знать все. Да, кстати. Тебе. Ты из меня на Виталик, знаешь, я вполне самодостаточный мужчина, поэтому думаю, что не собираюсь сам. Ладно. Роман вы говорили. за машиной, бо я на секретном задании. Виталий, никому не говорите, что вы на секретном задании. А, понял, первый, понял, захожу в здание. Вообще не говорите с нами. Просто слушайте. Ну ти до тут якісь розкази, я не знаю. Отак, для того, щоб мене замітили, мені треба серед деньгами, ясно? Виталій, не воспринимайте приказ сорить деньгами буквально. А, я, я помню, все тебе быстрее, все тебе Так я извиняюсь, снятся мои деньги, идите. Дай мне сюда самые дорогое. Могу предложить вам французское бордо 1864 года. Прикольно. Тогда мы не сеть 1994 года. Будет сделано. Так из не перепутать, да я. Він зайшов. Вже ти подиви, юбчоночку знімає. Як це вже на голову не налазить. Переставай підглядувати. Проводимо секретну операцію. А! Та-да. Свободно. Извини, это вы, барон, да? О, здрасте! Так что, мы же, мы по нему же повзрослым. Молодой человек, мы здесь играем по-крупному. Такая а я шо, похож на людину, яка пришла сюда пальцами козюльки крутить? Ось, надеюсь, по-крупному. А, о, нет. Все надо. Вот ваше вино и а -а -а, ваша телочка. Да, нормально, нормально. Все, свободно. Давайте за подвесками, за подвесками. Виталик, что это за телка? Вино же Через пять минут придет ваша связная Тамара. Садись, Дальтанян, себе забери телочку и вино, потому что я на секретном задании сейчас придам и свезну. Зачем? Зачем вы это сказали? Я же просил вас не говорить никому. Шутка. сутка. Юмор, здесь понимать надо. У нас есть информация, что там даже заслать секретного агента. Большого спеца по игре. Дается мне. Это он. <решит> а ты посмотри на него. Если он секретный агент, то я космонавт. Кстати, у меня папа космонавт. Здравствуйте, господа. Здравствуй, дорогой. <решит> прикольно, да? Только познакомились сегодня в а по-моему, пьяный и богатый. Отличная кандидатура, чтобы его облапошить. <свёзд> ну что ж, раз вы такой крупный специалист в игре, могу предложить вам особую игру. По крупному. Не вопрос. <свёзд> <свёзд> Я опять выиграл. Я смотрю, вы любите рисковать. Я в жизни люблю три вещи: рисковать, тюлочек и голубцы. Предлагаю партию покер на 10 миллионов. надоело. Тем более в купе я все время видел. Так во что же мы будем играть? Все очень просто. Угадываюсь, в какой руке получается 10 миллионов. Не угадаюсь, с лбом. Или слабо. o hum? tezinho hum? ser <laughs> Десять миллионов из меня сел И что это делается? Ой, палки О! О -о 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 -о. Минюна, я чтобы не, не казала, у меня друг есть, так вот он тайный агент. Угу. И он каждый раз для конспирации представляется новым именем. Угу. Я знаю этого агента. Никакой он не агент. Просто у него склероз. И он все время забывает свое имя. Да. Ты лучше тут Ай, я, я, я не могу. Бля. Эта операция проваливалась шесть раз. А ты все сделал за пять минут. Вот. Первый, первый, ты меня не чуешь? <свес> э, да, слышу нормально. Вот крутись, нам треба с кое-что обсудить. <свес>

Виталик, <meus sco> <values> я не встречала мужчину лучше тебя в своей жизни. То. Давай все бросим и махнем Никарагу. Ну, можно, конечно. И тут только на выходные. Не бойся, был у меня спарк. Pot... Делай со мной все, что хочешь. Нет, походу, это ты. Делай со мной все, хочешь. Предлагаю поехать со мной. Оформим выигрыш. <гас> Это вы продаете славянский шкаф? Это старый пароль. Новый. На переезде панду поездом сбил. Виталик. Mm. Виталик. Mm. Mm. Нас похоже кто-то сдал. Ой! Ты никому не говорил про нашу операцию? Ну конечно, но не, только маме папе и Что? Ты что с ума сошел? Это же абсолютно секретная операция. Ты не знаешь мою маму, ей лучше сразу самому все рассказать, потому что потом на узнает и начнет кричать. Ну все, мы трупы. Я... Виталик! Живой! Виталик, больше никаких секретных операций. И никогда не расстраивай мать. Да, Марина? Больно, Виталик... Я хотела у тебя спросить, а что же было во второй руке, когда ты выиграл 10 миллионов? А, це. Так ничего не было. Пусто. <свист> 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 ну, Тамара, давай уже прощаться. Было приятно познакомиться. Прощаться? Это все, что ты хочешь мне сказать? <свист> Виталик! А ну давай бегом до дома. Голубчики вже чекають. Телефон, ну, все приготовлені голубчики. О, бачиш його. Какая мужчина. Я обязательно тебя найду. <си> ну, у Джеймса Бонда в кождой части новые чулочки. А я хочу бути круті, щоб у мене кожен день були нові чулочки. потому что раз в три года это бежит нередко.